Классическая прославленная повесть Пушкина «Метель». Всего 10 типографских страниц, а как много сказано о времени, о душе человеческой. Сегодня бытует мнение, повесть держится на исключительном экзотичном сюжете. Напомним, Пушкин от лица рассказчика Белкина ведет историю о тайном венчании. Автор выстроил сюжет оригинально и неожиданно. Но так ли уж нетипична сама коллизия, основа и предпосылка этой истории? Ведь недаром же современники укоряли Пушкина в бытописании, прозаизме. Отчего так? Чтобы ответить на вопрос, стоит поискать, а был ли прообраз у этой истории? Может ли нам открыться что-то неожиданное, новое в понимании повести и того канувшего времени? В этих поисках не придется далеко ходить. Обратимся к истории семьи самого Александра Сергеевича. Здесь удалось отыскать целых 3 близких случая. Один произошел в селе Уньки, по соседству с тульским имением рода Пушкиных незадолго до написания повести. Священник тайно, без согласия родителей, обвенчал девицу Ларину и некоего майора Прокопова. Кстати, в «Метели» Пушкин упоминает именно о тульской гербовой печатке героини. Второй случай связан лично с Александром Сергеевичем. Вместе с другом семьи Александрой Осиповной Смирновой-Рассет он помогал своей сестре Ольге готовить отъезд и такой же тайное без родительского согласия венчание с Пранчищевым. Увы, тот брак вышел неудачным. И третий случай, о нем стоит сказать подробнее. Он связан с родословием и самим появлением на свет Натальи Николаевны Гончаровой. Эта история малоизвестна, хотя о ней писала в мемуарах Александра Арапова, старшая дочь Гончаровой-Пушкиной от ее второго брака с Ланским. Эти мемуары вел в научный оборот и опубликовал Натан Эйдельман. Дед Натальи Николаевны Загряжский был когда-то блестящим гвардейским офицером. Одно время он молодой, но женатый и уже многодетный, служил в Дерпте, нынешнем эстонском Тарту. Там и познакомился с удивительной юной красавицей, дочерью знатного лифлянского барона Лингарда. Загряжский был дерзким человеком. Он решил во что бы то ни стало обольстить ее. Прикинулся холостым, страстно влюбленным и сумел влюбить в себя девушку. Посмел даже просить у отца руки дочери. Получив резкий отказ, уговорил ее бежать. Подкупил сельского попа, разыграл венчание и увез. Живут они там 2 года, и вдруг он узнает, что она ждет ребенка. Он ее в охапку, в карету и в наше село к первой жене, к Александре Степановной. И Загряжский, зная добрый, милосердный нрав жены, поступает совершенно неожиданно. Он привозит ничего не подозревающий Лингард в свое имение в Ярополец под Волоколамском. Вот представьте себе, по этому кругу перед дворцом колокольчики звенят, карета подъезжает. Александре Степановне докладывает, что гости едут. Она выходит с дочерьми встречать гостей, а останавливается карета, и муж из кареты выводит эту урлику. Буквально бросают ее на руки жене, урожденной баронессе Строгановой. Высказывает женщинам всю правду и просит законную супругу позаботиться о незаконной. Сам же, не заходя в дом и лишь поцеловав детей, разворачивается и уезжает в Петербург на тех же самых дрожках, в которых приехал. А урлика же ничего не знала, что у нее есть семья. Она видит семью и падает в обморок. Обманутая, проклятая отцом и уже беременная мнимая супруга была потрясена. Александра Степановна отнеслась к урлике, как к сестре, попавшей в беду. Окружила ее вниманием, заботой. Народилась девочка, назвали Наташа. После родов у Лингард открылась горячка. Ни лечение, ни уход, ни заботы, которыми окружила ее Загряжская Строганова, не помогли. Она скончалась на руках женщины, ставшей самым ее близким другом, на руках жены человека, так беспощадно погубившего ее жизнь.
Здесь она и захоронена где-то на территории прямо усадьбы Гончаровых, потому что Гончаровы все захоронены в Иосифо-Волоколамском монастыре, она другой веры была совсем и захоронена где-то прямо здесь, на усадьбе. Строганова удочерила девочку Наташу, будущую мать Натальи Николаевны Гончаровой. Дала ей фамилию отца, ввела в право наследства наравне со своими родными детьми, воспитала. Отписала на нее часть имения в Яропольце. Среди любимых домов Пушкина, куда он часто ездил, было семейство Загряжского. Его жена, замечательная рассказчица, знала много историй, подробностей быта блестящей, расточительной и жестокой эпохи. Этими рассказами и заслушивался Пушкин. С молодых лет он собирал воспоминания самых разных людей, от вельможи до простого будочника, о минувших временах. Многое из этого вошло затем в его произведения. И если попытаться сопоставить написанное, созданное автором, и реальные события, получится, что действительность порой может превосходить по своей яркости художественное воображение. Видимо, недаром говорят, что жизнь – лучший драматург.